допустим, винчун. Ха! Путь вертикального кулака. Сбоку, снизу. Кто на Брюса Ли наедет? Есть карате такая даже форма. Забыл. Движение, которое вот такое вот идет, да? Типа как на сайд-степе. Друзья, Макс Степанов снова с вами. И сегодня я вам просто предлагаю к рассмотрению подумать о таком способе бокса, потому что школы разные боксерские существуют, как метод вертикального кулака. Но чтобы меньше париться, да, то есть идея какая, педагогическая? Идея в том, чтобы как можно быстрее научить людей. Тем более для самообороны нужно прям быстро вводить в курс темы, чтобы это было прям четко, понятно, ясно, доступно и прям единообразно. Что такое вертикальный кулак? Что я имею в виду под вертикальным кулаком? То есть если вы бьете, а вы бьете, ребята, смотрите мое видео про боковой удар, вы бьете вертикальным кулаком, да? Вот чтобы не менять уже это положение кулака, я предлагаю также бить прямой удар теми же костяшками, прямой удар. Также можно плечом либо поднимать, либо не поднимать. Это уже как бы можно варьировать. То есть, когда я говорю, есть прямой удар и все, это на самом деле я немножко лукавлю. Конечно, он прямой, как бы сам по сути прямой, но часто он может немножко видоизменяться. Он может быть коротким прямым, он может быть с переносом на левую ногу, с переносом на правую ногу, он может быть с сложением плеча, он может быть с ударом под разножку, да, под разноименную ногу, он может быть под одноименную ногу. То есть очень масса вариантов. Также прямой удар может идти через уклон или через скольжение, как называется. Слипин, вивен, слипин, вивен, слипин, вивен, слипин, вивен. Забыл. Движение, которое вот такое вот идет, да, типа как на сайд-степе. Тоже, видите, это тоже прямой удар. Смысл какой? Вы не меняете конструкцию кулака, а постоянно носите вертикально. Это просто чисто для размышления. Может быть, кто-то уже так делает на самом деле, некоторые из тренеров. Допустим, винчун. Там бьют вертикальным кулаком. Есть карате такая даже форма. Когда я карате занимался, вот обычный там какой-нибудь чокутский, а вот татецкий. Тате это означает вертикальный. То есть это в принципе существует в природе. То есть когда вы будете писать в комментариях, вы сначала Википедию почитайте, я имею в виду хейтеров, которые скажут, ты что нам такое предлагаешь, это, блядь, ересь и так далее. Нет, друзья, это не ересь, это просто такой как бы системный подход, который я предлагаю. Прямой удар будет тогда выглядеть так в этой школе. Татецкий или как удар винчун. Все то же самое, механика, как в боксе. Видите, прямые удары, оп, оп, оп. Вам не нужно доворачивать. Он будет быстрее. А для спортивного бокса этот кулак лучше, потому что он пролазит в перчатке между рук. Очень хорошо. Так тяжелее заходит, так легче заходит. Посмотрите, как это будет выглядеть на подушке. Вот удар. Чуть повыше. Прямой удар вертикальным кулаком. Боковой удар выглядит вот так, тоже вертикальным кулаком. То есть не нужно ничего крутить. Смотрите, вот сюда я бью. Сюда. Тоже вертикальный кулак, ничего не меняется. Это же прекрасно, когда не нужно об этом думать. И удар апперкот, который бьется вот так классически, когда локоть прям сюда внутрь уходит, когда ладонь разворачивается к себе. Я предлагаю бить так же, но опять же это придумал не я, это не мое изобретение. Такие апперкоты бьются, опять же, да, в боксе, где перчатки большие, и нужно пролезть туда. И вы вертикальный кулак тогда засовываете, смотрите, оп, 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 оп. Получается у вас, эти 3 удара, которые в боксе, одинаково примерно наносятся. Прямой удар, пум-пум, снизу, тун-тун-тун, и сбоку. Вы просто выбрасываете кулачок вперед, снизу вперед, сбоку. И, кстати говоря, вот этот кулак, почему есть к нему как бы такие опасения? Потому что мизинцем, мол, вы можете попасть туда. Не вот этими частями, а мизинец можете сломать. Поэтому нужно бить, если вот по классике, вот так. Но почему-то те люди, которые говорят, что вот так вот опасно бить для мизинца, они вот против этого ничего не имеют. Это же очень странно. Так же тоже может мизинец попасть. Короче говоря, такие проблематика именно таких глубинных вопросов методических, это больше тренерских или тех людей, которые занимаются в теме уже давно. Не те, которые там
Я ходил на бокс 3 месяца. И теперь, блин, я могу всех поучать и все такое прочее. Друзья, не позорьтесь, это нехорошо, нехорошо это. Это просто выдает, ну как бы, яйцо не может обучать курицу, понимаете? Вот я в данном случае курица. Яйцо не может обучать курицу. Вот, это я. У меня есть образование. Я занимаюсь этим очень давно. Очень давно боевым искусством занимаюсь. Сейчас мне уже будет 50 лет скоро. А я занимаюсь этим, не знаю, там лет в карате я пошел с 14, с 15. Вот и считайте. Так что это очень большой опыт. Я знаю все эти удары и так, и вот это, разные подходы и методики и так далее. Но я смотрю на это еще как тренер. Я смотрю, как это нужно подать, для того, чтобы человек это понял. И почему это именно так дается. И откуда, так сказать, ноги растут. Ноги растут, понимаете? У каждого удара ноги откуда-то растут. Из определенного места. У кого-то это, там, я не знаю, какие-то японские корни, у кого-то какие-то там английские корни, у других это какие-нибудь корейские, и так далее, там, тайский бокс, своя там специфика, своя методика. Вот, все, у каждого это имеются некие нюансики. А я, как человек, так сказать, секуляризованный, ну, в смысле, какой-то определенной культуре я не принадлежу, определенной, ни религиозной, ни какой-то там национальной. Я просто современный человек, я гражданин мира, так сказать, космополит безродный. И поэтому я ищу вот эти всякие вещички, которые объединяются, это самое нутро. То есть не бокс, а прото-бокс. Там, не карате, а прото-карате. Изначально, понимаете, чтобы это было прям, типа панкратион какой-то. О чем я говорил уже? Тоже подзабыл маленько. Я предлагал вам рассмотреть путь вертикального кулака. Сбоку, снизу. Еще и стойку поменять. Кстати, как Брюс Ли. Брюс Ли же взял и предложил тоже тема. Он говорит, а что бы нам в правосторонней стойке не стоять? Если у нас правая рука сильная, пусть она будет впереди. Логично? Логично. Кто на Брюса Ли наедет? Никто. Потому что Брюс Ли святой человек. Вот так вот. А в боксе сильная рука, наоборот, сзади. А Брюс Ли, получается, что? Ересь несет с этой точки зрения. Говорит, правая рука сильная, должна быть впереди. Поэтому все нормально. Всякие системы могут иметь место в этом мире, существовать и так далее. Конкурировать друг с другом. Это вообще нормально. Вы должны исходить из целей и задачи. Хотите быстро научиться? Надежно научиться, чтобы это прям укоренилось хорошо. Смотрите вглубь. Ищите взаимосвязи, ищите универсальные принципы. Вот так вот. Короче, вертикальный кулак. В хату. Всем в хату. Всем чалки. До видения. До свидания. Всем пока. Мгновение отделяет жизнь от смерти.